забыл. Какая разница, забудется. Что, все, начинаем. С другой сутки будем говорить. Все? Я готов. К реанимации. Так, Димончик, наверное, у нас второй будем разбирать. Инсульты, инфаркты, наверное, никому не интересно. Нет, ну почему? Надо. Ну, будут вопросы, потом, давайте я сейчас тогда пройду так, в общем, по травмам, а потом, у кого-то какие вопросы будут, тогда уже буду отвечать. Садитесь тогда. Так. Ну, тогда будем идти от более сложного к более простому, да, то есть сразу к перелому пойдем. Вот. Ну и так вот самое сразу вот страшное, что обычно бывает с планеристами, это компрессионный перелом позвоночника. Нет, давайте, значит, вот сразу алгоритм. Значит, травма, любая травма, какая бы то ни было там сложности, чего бы то ни было, значит, алгоритм. Вот 3 шага. Вот это то, что должен вот любой знать, это вот 3, это вот святая святых, то, что должны вот знать. Значит, первое, это обезболить. То есть любая травма, это всегда больно. Вот, и даже если человек там выключился, находится без сознания, это не значит, что ему не больно, что его не надо обезболивать. Не обязательно. Обязательно надо в первую очередь обезболить. В принципе, вот желательно, чтобы все владели техникой внутримышечных уколов. Ну, в бане можно потренироваться, если кто не умеет. Да? А так, в принципе, вот таблетки не всегда, во-первых, можно человеку выпить, да? Вот, если там все во рту пересохло, покуда летел, покуда падал, запить может там под рукой нечем быть, да? А таблетки, они в основном горькие. И кроме того, после того, как таблетку проглотил, она может там минут через 20 только начнет действовать. А хочется, чтобы было не больно уже прямо сейчас. Поэтому желательно с собой в аптечке, но я с собой вот трамадол вожу в аптечке. Ну, другим лучше это не делать, потому что препарат сильнодействующий. Вроде как такие времена, когда рылись по аптечкам менты, вроде они как уже прошли, да, с другой стороны вот столкнуться, вот, если не дай бог с такой ситуацией, что менты спросят, а что это у тебя там в аптечке сильнодействующие препараты делают? Я-то буду знать, что говорить, как с ними разговаривать. А для кого-то может это все разговор будет неприятные вещи. Вот. Но в принципе вот есть препарат замечательный Кетарол, вот, продается в любой аптеке без рецептов. И, пожалуйста, взять, это положить. Это укол. Он есть в таблетках, есть в укол. Потому что вот штатная вот аптечка, да, автомобильная, она предусматривает банальный аспирин. Причем там лежит вот наш советский аспирин, ацетилсалициловая кислота, который кроме как от похмелья больше ничего не помогает. Вот. Поэтому вот, поскольку вот травмы бывают довольно-таки серьезные, да, и вот препараты желательно иметь по себе более серьезные. Вот. Но Кетарол это препарат, который вот обезболивающий и рассчитан именно на купирование именно острой боли. То есть он, как правило, используется в послеоперационном периоде, то есть когда вот надо вот снимать острую боль. Вот. Ну, укол, в принципе, делается обычный подкожный укол, не подкожный, либо внутримышечный. Мышцы есть, в принципе, у нас везде. Ну, самая распространенная, самая большая мышца, это ягодичная, да, туда вот воткнуть можно. Вот. Бедро, в принципе, в любую часть бедра можно колоть. В руку, дельтовидная мышца, вот, тоже достаточно мощная бывает. Вот. Делается, в принципе, не обязательно это все обнажать. В поле, где болезнетворных микробов даже ни с милицией, ни с инвестицией не найдешь, через одежду это все можно делать, совершенно не боясь. Тут главное дело вот сразу обезболить. Значит, обезболивание. Второе, иммобилизация. То есть обездвиживаем травмированную часть тела. То есть пока не обездвижили, не иммобилизацию не провели,
никуда тащить не нужно человека. Потому что это, допустим, если это перелом без смещения, он может перейти в перелом со смещением. Перелом закрытый может перейти в перелом открытый, покуда там конечность болтается, да и просто это больно. Вот, потому что вот я лично на своем опыте это испытал, когда вот сломал ногу, ребята быстрее помогать, спасать жизнь другу, схватили и тащат меня. Я как в том анекдоте, куда вы меня тащите, пидорасы. А они, ой, у него шок, он тут ругается, надо и еще быстрее меня тащат. Вот. То есть действительно до шока довести можно очень легко. То есть второе, значит, первое обезболиваем, второе иммобилизация. По иммобилизации потом мы уже по конкретным частям поговорим. Вот. И третье уже эвакуация. То есть либо мы вызываем скорую помощь, либо везем, эвакуируем сами, в зависимости от ситуации. Значит, компресс, компрессионный перелом позвоночника. Самое страшное, что обычно случается. В принципе, компрессионный перелом, там нет таких вот характерных каких-то признаков, как, допустим, конечности ломаются, там хруст слышно довольно-таки отчетливо и хорошо ломающихся костей. Если это перелом со смещением происходит, то они приобретают неестественный вид конечности, под углом всяким попадаются. Вот при переломе позвоночника такого не бывает. Поэтому здесь достаточно того, что характерное падение, то есть когда вот падение происходит на пятую точку. То есть вот большинство вот, парапланерных школ, они вот за приземление на попу, они наказывают. То есть вот, допустим, вот с МАИ я ездил, когда на СИФ, там у них штраф за приземление на задницу, штраф проставляешься на 20 евро. Сел на попу, бежишь в магазин, покупаешь пиво, чипсы и прочую всякую фигню, 20 евро выложил. Ну, здесь логика довольно-таки простая, и как врач я полностью здесь согласен. То есть, если ты сломал ногу, то ногу починить у нас смогут в любом ЦРБ, и конечности чинить у нас довольно-таки уже успешно научились. Если же ты побоялся вот за ногу свою и садишься на задницу, ломаешь позвоночник, лучше сломать ногу, чем сломать позвоночник. Потому что как такового специфического лечения при переломе позвоночника его, в общем-то, нет. Операция, когда делается, она, это, в общем-то, ситуация отчаяния. То есть, когда вот вообще это и происходит уже угроза жизни, угроза повреждения спинного мозга, вот тогда делается операция. В принципе, стандартное лечение компрессионного перелома позвоночника – это строгий постельный режим. Это минимум 6 месяцев, то есть полгода пролежать на коечке. Ну, уже через полнедели понимаешь, что лучше бы ты лежал со сломанной ногой и знал, что вот через 3 месяца ты уже будешь скакать на костылях, чем вот так вот знать, что ты через полгода, может быть, встанешь. То есть, ну, во-первых, вот все-таки вот стараться всегда вот избегать приземления на задницу. То есть надо на ноги приземляться. Вот. Если же вот произошло вот резкий удар, вот приземление на задницу, боли в спине, значит здесь что?